В первую очередь, ну, конечно, хочу поздравить команду соперников с победой. Молодцы ребята дотерпели, то есть дождали своего шанса. Но касательно игры, тяжело проигрывать такие игры. Знаете, лучше бы мы проиграли 3-0, чем мы пропустили там на 90-й или компенсированной минуте этот гол. То есть, в принципе, по самой игре, я думаю, что в целом игра команде нашей удалась, сама качество игры мы в принципе доминировали на протяжении практически всей игры, но, ну, к сожалению, забить не смогли. А футбол это игра, которая слаживается из забитых голов, поэтому для того, чтобы побеждать, нужно забивать головы. Мы сегодня не смогли забить. Команда Десна смогла реализовать тот момент, который у них был, поэтому ну, особо комментировать что-то по этому матчу, ну, я думаю, что это для нас несчастье. Для команды соперников это где-то фортуна сработала. То есть где-то, значит, они заслужили этот гол. То есть терпели. Все-таки с шести игр этого чемпионата команда проиграла в четырех. И по тем играм, которые мы видели, она проигрывала незаслуженно. где-то их, значит, вознаградила в этой игре. Пожалуйста, вопросы. Вам сегодня не хватает? Ну, если брать в целом, то у нас, смотрите, у нас на сегодняшний день вышел первый раз вратарь, мальчик молодой, 97 -го года, у нас не было основного вратаря. Ярема Ковацова не было, того же Деребчинского не было. И вчера на предыгровой тренировке сломался основной опорный защитник, это Лупашкова. То есть, ну, опять же, это наши все проблемы, мы не хотим их мы, если ставим себе какие-то цели и задачи, значит, те люди, которые есть, скажем, в обойме, они должны выходить и показывать то качество игры, которое от них мы требуем. В целом, я же говорю, ребята сегодня достойно играли, достойно показали игру, но результата не добились. Сегодня у нас был очень серьезный соперник. Отлаженная командная игра. все 10 волевых игроков все великолепно работают с мячом, спокойно, без запара. На мой взгляд, у них не должно быть проблем с решением задач. Наверное, это самая сильная команда лиги на сегодняшний день. Поэтому выбрали такую манеру игры, которая требует терпения. Искали свой шанс в контратаках при стандартных ситуациях. В общем, подытоживая. Поздравить соперника с хорошей игрой, но она с, с тремя очками за проявленное терпение и стойкость.